каждым днем на наших дорогах все чаще можно заметить дорогие иномарки с военными номерами. Но не всегда водители этих авто спешат на войну. Как оказалось, на машинах с военными номерами, например, спокойно могут разъезжать депутатские дети. Все просто. Оказывается, черный номер освобождает от необходимости платить таможенную пошлину. Сколько это стоит? Кто решает? И можно ли растаможить автомобиль прямо в военкомате? Смотрите далее. Находящийся в розыске «Додж» стоимостью почти 400 тысяч гривен задержан на киевской заправке. За рулем авто Даниил, сын Дмитрия Корчинского и народного депутата от радикальной партии Оксаны Корчинской. Документов на машину у Даниила нет, а спецномера, по данным полиции, записаны за отошным зилом. Заступаться за сына приехала мать Оксана Корчинская и замкомбата батальона «Святая Мария» Алексей Кошевец. Под таким давлением Даниила отпустили. Держава не способна обеспечить транспортом батальоны и в Збройных Силах Украины. То, что автомобиль без документов, Корчинский-старший не отрицает. Все без одного. И ездили все последние два роки, которые используются на войне, или для технических потреб батальонов. Все это машины, Бог его знает, как они достались. Утверждает, батальйони все чаще пользуються нелегальними автомобілями. Бо ми, скажем, закуповували ці машини в легальному порядку, в якомусь то ніяких грошей би не вистачило б на війну. Ну где ні їх беруть? Корчинський не Так також, як не знає, як його сину дістався этот чорний дождж. Використовується багато машин, забраних зі штрафплощадок, завезених без розмитнення і так далі. кто дает черный номер и что под ним можно спрятать. Некоторые водители думают, что нацепив спецномер, они обретают неприкосновенность. Но главное преимущество в том, что под таким номером можно спрятать так называемое серое происхождение авто. ДТП на Подоле в сердце Киева. Мерседес со спецномером протаранил Порше Каен. Вряд ли он торопился на военное задание. Мерседеси з військовими номерами, протирани в Порш Поршкає. Водій значно пошкодженого Мерседеса заздалегідь зняв і сховав свої номерні знаки. А це Львов, чорний БМВ з воєнними номерами, збив дівчину на перекрестки. Сьогодні журналісти секретних матеріалів спробують попасть в клуб Чорних номерів. Для початку потрібно знайти автомобіль, угнаний або не розтаможений. Отправляємося в воєнкомат і пробуємо отримати заветний чорний номер. Я выключаю за я разговаривал, Нам повезло, выходит нужный человек. Из разговора узнаем, что вопрос решить можно, но позже, мол, участились проверки. да, а он говорит, что, типа, это каланка в законе, Можливо, поставити на облік, можливо, але эта машина должна находиться в інформації. Ну нікак не там сані учасникам. Преимущества таких спецномеров очевидны. Сотрудники поліції просто не хочуть зв'язуватися з воєнними. Я предъявляю на машину документы, где документи, де все, Це є. Но у мене не ні робітрядження. У мене даже воєнного билета. Я просто єжу і вою. Принципі милиція, поліція на намагаються не зупиняти безпричинно водіїв. Попробуем договориться с комиссаром, узнать, какие документы от нас потребуются и сколько это будет стоить. Членство в клубе неприкасаемых не единственное преимущество черных номеров. Наприклад, вместо Ланоса за ті ж деньги можна купить нерастаможенный джип Чирокі, уплатить дань воєнкомат і спокійно їздити. Сам факт э, наявності цих номерів на тому чи іншому транспортному засобі, ну, э, якщо в ньому немає очевидного якогось э, очевидної ознаки якогось злочину або корупційного, або іншого, ну, не є, скажімо так, предметом дослідження патрульної служби. К сведению, после всех таможенных процедур эта же машина будет стоить 13 тысяч условных единиц. Итого вместо официальных 11 тысяч условных единиц таможенных сборов мы отдадим военкомат максимум 3. За эту сумму они скрутят номера с какого-то разваленного отошного зила или газона и нацепят на ваше авто. Вот и все оформление. Ни для кого не секрет, что штабные офицеры уже давно научились торговать казенным имуществом. Так было всегда. Военные продавали униформу, бронежилеты, технику, солярку и даже солдат на стройке. А война на Востоке открыла им еще один вид заработка – черные номера. Благодаря которым мажоры депутатские дети могут спокойно кататься по мирным городам на ворованных или нерастаможенных автомобилях.